Я пропоную почати. Давай. Да? Ходи до меня. Коли раптом, день народжения, коли раптом у меня будут вылетать словы, во-первых, у меня тут есть подкастчица, которая ведает все, так? Я просто спал сегодня 2,5 годины, тому я не совсем адекватный. Мне родиться шерым филинским котом, такой уж шерой фосельской котиной, копытца правдым, полноправным и одиным, тых пляцаў, улицаў, домов, господаров, копытца правдым, полноправным и одиным, тых пляцаў, улицаў, домов, господаров. Моего сусвету мне хапало бы штодня, кабы до смерти им не надевиться, от погулянки до далекого свериться, где кожная корыша не раскрытый скарб, от погулянки до далекого свериться, где кожная корыша не раскрытый скарб. Мои несчастные, тьмоногие сябры спокойно и вольно жить не заминали. Я б харчевался только под червоным штралем, а улетку Лена спал на замковой горы. Я б харчевался только под червоным штралем, а улетку Лена спал на замковой горы. В Соковику распочинал такий концерт, что все породные догледженные котки спрягались под добрые рады далеполки, как поспытать мой невыякий импет. Спрягались под добрые рады далеполки, как поспытать мой невыякий импет. Мне неведомый был бы человечий шаг от оккупантских кроков патруля ночного. Перебегал бы им опошнюю дорогу, бы день сникаючи в Токольских дворах. Перебегал бы им опошнюю дорогу, бы день сникаючи в Токольских дворах. Свой вольный век проживший не в лорд, я б змог однойчы без стагнання ў недоречных на могилках старых любимого зареча залегче, каб сустрэць апошні свой усход. На могилках старых любимого зареча залегче, каб сустрэць апошні свой усход. Мне б нарадзіцца шэрым філінскім котом. Пані Смоткіна спитала, а чому про кота? Ну, ночі я на Зареччі бачив кота. Ось, і так мені стало зайздрастно перед життям этого кота. У кота нема візів,
у гэта няма межаў, у гэта няма ключоў, дзе хоча там і жыве. Вось. Калі былі нейкія незразумелыя словы, былі песні на назвы старых раёнаў, старая топаніміка беларуская. Так, што там яшчэ? Чырвоны штраль. Чырвоны штраль это был сетка ресторанов нават не до революции, до войны. Белый штраль, зеленый штраль. И до революции так само это было. Что? Які? В 19 столетии. Я до этой поры не могу себе даровать, не могу себе простить. Я часом буду на русский переходить для литовских друзей. Не могу себе простить, что я не зашел, не наведал ни ресторан Союза писателей, ни літерату святайня, так кажуть, літерату святайня. І зараз там після була КФС, і це ще якась пошляться. Ну чому от так? Як прийде демократія, яка з легендарного ресторана буде КФС? Так уже не осталось ничего. Да, и КФС уже не было. Ну, Неринга может осталось. А, Неринга осталось. Да, только Неринга и осталось. Коли у вас будут некие, до речі, микрофон працює, у вас мене дрен, да? Можно попробовать другой микрофон. О! Только и все. Шурик лучше по пению. Зараз. Вот. О! Вот. Коли будут некие пожелания, то давайте. У нас Георгием Так, традиційне. что? Слухайте, ну я зараз, ну, може попосля ее вспомню. Да давайте дорогу на Вильню, те же живут, ну. Коли ты адчуў, што стаміўся да рэшты, і страчаны сэнс прагавораных слоў, і не п'яняць улюбёныя вершы, і не ратуе п'янкое вино, значится, приятель, заводь рухавик, хай снег и залева шляхи все размыли с этого краю безвыходной тухи. Любая дорога выводит на Вильню, на Вильню, на Вильню. Все, что стискало, пекло, прыгнетало, мулило все, что в очам и души, хай выметается к дьяволу ветрами, и в стогодовый мешается пыл, значится, приятель, заводь рухавик, ты не откладай гэты шлях ни на хвилю, нічога ў твоім ще не пропало жыцці, пакуль цябе вабіць дорога на Вильню, на Вильню, на Вильню. Ты
не самотны на этой дорозе, не полечить тую безліч слядов, что покидали лихие стагоддзі дзеля цябе, каб ты толькі ішоў, значыцца, прыедзе заводзь рухавік. Дай Бог, каб хапіла жыцця і бензіну, не заблукаць ужо ніколі ў жыцці таму, хто аднойчы поехал на Віленю, на Віленю, на Віленю. Здорово. Ну, як вы разумеете, дорога на Вильню тут все-таки это метафора, это не просто дорога, трасса Минск-Вильнюс. Это некая метафора. Мара, вы до чего варто імкнуться? Так. Це любима пісня моєго сябра, якого завтра день народження, який все ще не зустрів. І активно. У меня такое отчувание, что микрофон как криху может и вот... Тебе музична частка йде з баяном і голос. А гитары нема. Мало. Гитары мало. Нормально. Це Ну, Олег, Нічого не треба міняти, давайте співати. все нормально. Ми чуємо. На мікрофон. Ну, у записи послухаєш. Ну, записи, не проблема. Мы ее чуем. Слушайте, Мы ведаем, где она. 93-го года песня, называется она «Коли мы станемся глубокими дедами». 93-й год, боже мой. Это, видите, это тады кровавым диктатором в Беларуси был Вячеслав Францевич Кебич. Я просто всем нагадываю, и ненависти нема. Уже не живе. И столько ненависти было на адрес этого человека. Когда пришел Александр Егорович Лукашенко, то стало зразумело, что Вячеслав Францевич нормальный человек, симпатичный. Нет, коли наступний керівник Білорусі буде такий, в порівнянні з яким Олександр Егорович Лукашенко буде здаватися симпатичнішим чоловіком, то хоть ты в Бога не верь. А що ви думаєте про Позняківського? Я расскажу, это 93-й год. Я разумею, что давайте я спою песенку. Коли мы станемся глубокими дядами, все наши мары здійсняться и мэты, и что мы Беларуси громадяне, посея зайздрость у жихаров планеты. Голодные, несчастные российцы у наш заходний рай рвануть сквозь дроты, а жихары губернии Смоленской свои одразу ж успомнять родоводы. Сперша им буде надзвичай як тяжко. Культура тут и непонятна мова. Не шмат кому, конечно, з їх пощастить потрапить у наш центр и пуп Европы. В своих посланиях на большую землю яны хвалиться будут до безсоння, что, мол, уже на ихней разумею и 20 талеров уже скопил на сегодня. А рынок Made in Belarus заполнить
не маючы дастойных канкурэнтаў, хавае ў целе трыжыкі увойдуць. У ПТУ сарбонскія студэнты, старадарожскі будаўнік свайго даб'ецца і выйдзе на мадрыдскую арэну, а комедий францэз перагрызецца. Каб трапіць на купалаўскую сцэну, Москва сваіх герояў не забудзе, і Кебічу за яго жыццёвы подвиг Георгіўскі крыж падзе на грудзі, і пры жыцці ў Москве паставяць помнік. Для нейкай парыжанкі будзе гонар знайсці пад слонімам сабе другую палавіну, і будзе грэх не пабываць у Нью-Йорку. Каб паблукаць па данчыках, мясцінах, Літва згадае пра часы паганства. Мол, хлопцы, мы ж вам таксама не чужыя. Стварым садружнасць незалежных княстваў. Вы ж так і стурбаваліся по Вільні, што будзе так, канечне ж, не загадка. Шкада не нам тым раем пажывіцца, каб толькі не было сярод нашчадкаў усімагчымых юных пазнякістаў. Так. Старадарожскі будаўнік, сапраўды, была такая футбольная команда. Это ёсць яшчэ ёсць. Карацей, калі разваліўся Саюз, і все стваралі свае футбольныя чэмпіянаты, вось. Это такая беда была же и в Литве, коли был Жальгирис Виленский, и далее из республиканского чемпионата Союзной Республики полуаматорские команды наполняли первый дивизион. И в первый дивизион трапила команда с города Старые Дороги. Я памятаю это интервью в газете «Физкультурник Белоруссии», коли у головного тренера стародорожского будовника сказали, какая вот мета, какая цель ваша, что вы хотите в этой жизни? Ну как, мы хотим Лигу Европы, Лигу чемпионов. Да, ну тогда не было, Кубок УЕФА, Кубок чемпионов, так, да. Кубок это нормально. Да. А на что заниматься футболом в старых дорогах? Нет, так абсолютно, я с ним сгоден. Я помню, что все ржали тогда над этим тренером. Ну, например, у Франции доминовал некий Ацер. Ты его на мапе, той Ацер. Так. Я Я памятаю, что все тогда смеялись над ним, а ягоную Мару зрабілі ў Барысаве. Барысаўскі Батэ такі выйшаў на мадридскую арену, и не только на мадридскую. Вот. Не мудрил Мадрид. А что тычыцца пазнякістаў, это 93 год, калі пик популярности Белорусского народного фронта, и здавалася, что вот завтра будет светлая перемога, свергнуть проклятого Кебича. Вот. И в школах былых юных ленинцев заменят юные позднякисты. Вот про это была шпилька на адрес Зенона Станиславовича. Так, мы сделаем, видите как? Я не чую гитары, я чую баян. Давай меняться. Это тишейший, ты мне вот этот отдаси. Ну правда. Ну баян вместе органом вместе у вас. Давай. Баян хорошо. Нет, баян будет жевать по-любому. Давай. Баян будет жевать по-любому. Это да. Просто микрофон появился больше всего.